еще один морской исполин, которого стремятся увидеть дайверы на Мальдивах. Это, конечно, Здесь не так просто. У этой рыбы нет определенной точки, где ее можно встретить гарантированно, как мант на манта пойнте Известно лишь примерное место их обитания. Обычно это риф, ближайший к открытому океану. Мы же начали искать в районе атолла Южной Ари, около островов Санрайз и Холидей акула, которую нам посчастливилось лицезреть, была невелика, примерно 6 метров в длину. Хотя по достоверным источникам известны экземпляры, достигавшие 12 метров. Несмотря на, казалось бы, флегматичное поведение рыбы под водой, угнаться за нашей малышкой было непросто. На поверхность и ближе к рифу китовые акулы выходят для того, чтобы перекусить. В их питании, как и у мант, преобладает планктон и мелкая рыбешка. Последние данные говорят, что в основном акулы кушают ночью, когда планктон собирается в плотные скопления. Дневной прием пищи больше похож на легкий полник. Эта рыба, как киты и манты, пассивно фильтрует морскую воду, но в ее арсенале существует и другой прием она может резко втянуть в себя огромное количество воды и тем самым поймать более крупную добычу – всевозможных стайных рыб. Ученые отмечают случаи, когда китовые акулы ловили таким образом даже тунцов. Правда, глотка у акул довольно узкая, крупная добыча туда не проходит. Мелкие зубы, длина которых не превышает 3 мм, не способны разжевать большую рыбу. Китовые акулы заселяют широкую область вдоль экватора. Встречаются во всех океанах Земли, кроме Северного Ледовитого. Они также не заходят в Средиземное море. Тем не менее, встречи с ними довольно редки. Поэтому образ жизни гиганта изучен плохо. Китовые акулы – яйца живородящие то есть эмбрион развивается внутри яйца, которое остается в утробе матери. Одна самка может вынашивать более 300 эмбрионов. Это самая плодовитая рыба среди всех акул. Акуляты рождаются примерно 70 сантиметров длиной и уже готовы к самостоятельной жизни. Взрослые китовые акулы живут поодиночке, и точно неизвестно, как эти гиганты находят друг друга для продолжения рода. Зато в местах большого скопления планктонных организмов собирается по нескольку десятков китовых акул. Плавание в кругу двуногих существ рано или поздно акулам надоедает, и царица подводного мира не спеша покидает Её общество невозможно. После такого дня, насыщенного яркими встречами, мы пристаем к ближайшему острову Холидей. Вездесущие цапли стали для нас символом Мальдивских островов. Сложно сказать, как они делят между собой эти клочки суши, разбросанные на сотни километров в океане. Но за все время путешествия на яхте нам не встречались скопления этих пернатых, хотя с едой для них здесь все в порядке. Да и сердобольные туристы не оставят без пропитания этих длинноногих птиц.